Вам, злопыхатели Иуды, пора от склочности остыть. Пока у власти будет Путин, Россия точно будет жить. Чтоб нам жилось не по-распутному, он посвятил тому всю жизнь. Мы говорим сегодня Путину от сердца искренне. Держись. Держись, когда Европа гавкает, когда Америка грозит, когда под натовскими флагами очередной фашист Донбасс бомбит. Держись, Россия, Богом данная, когда толпа еврозверей уже стоит под перекладиной с петлей для родины моей. Держись со страшной нагрузкою, что не под силу пятерым. Держись, вернувшись в лоно русское, наш лучезарный русский Крым. Держись, когда от злобы топая тебя предатели клеймят. Держись, спаситель Севастополя, стой до конца, и будешь свят. От всей души поздравляю с днем Великой Победы и желаю нашей стране жить с Богом и стать светочем всему миру. Христос воскресе, мы победим, за нами правда, за нами Россия. И помни, враг, что мы все сейчас Путин.